ехал по дороге на велосипеде домой. именно меня сзади трех метров я с велосипеда вылетел. Я вот был этот самый в памяти. Ударила меня, и там я кричал, кричал. Ему выдервало правую нижнюю кинцевку, Він почав кричати не своїм голосом, позбігалися сусіди, які ховалися у підвалах, відправили терміново нашу лікарню. Зразу перевели 2,5 літра крові, був дуже низький гемоглобін. Він втрачав життя, зробили реампутацію і почав потрошку-потрошку одужувати. І вже зараз він знаходиться в середньому стані важкості. Міний, міний тут. То, что я знаю, уже второй раз у меня случалось. Первый раз на, на левой ноге и, и ходил за водой и шел домой. У меня вот это ударило, что-то по ноге. Смотрю, палец, где-то с палец, дырка и кровь течет, полный ботинок крови. Это было 18 февраля. А вот это в субботу, в субботу с 7 утра. Сатило посечено. І живіт і спина, все побите, Ноги немає, але хоче повернутися додому. Хоче пошвидше виздоровлювати, бути разом з близькими. Ноги до середини стегна немає. І далі тільки протез. Раділі. Отца убила тоже, а мать второго мата. Отец с соседом разговаривал на улице. И тоже приметила мина. Соседа ногу, как у меня, оторвала. А отцу моему спиной стоял. И дырка в спине руку оторвала тоже. Он на месте скончался. Там просто ходим там под минами, под ракетами. Сидим дома, дом шатается. Подпрыгивает дом. Ночью особенно под утро. Там ничего нету, ни света, ни газа, ни воды. Новости. Интернет так, связь так и есть. Где-то надо выходить, поняли? Какой-то угол там, где-то там стоять, там под деревом, под столбом кое-как. В огород выйти хоть на пять минут там что-то посадить и обратно. Как начну стрелять, сразу заходим домой. Да, проезжают редко, эвакуация типа такого. Ну некуда, сейчас бы побыстрее. На ноги, кстати, домой ехать. А куда? Больше некуда.